Здравствуйте! Хотите увидеть счастливого человека? Это я, Ирина Николаевна Грекова. А счастлива я потому, что занимаюсь любимым делом – декоративно-прикладным творчеством. С детства мама учила меня рисовать, вышивать, шить и вязать. Повзрослев, я сама стала осваивать различные виды искусства – фотографию, керамику, фриволите и, конечно, канзаши. Декоративно-прикладное творчество для меня и хобби, и вся моя жизнь. Родилась и долгое время я проживала на Сахалине, что в значительной мере определило мое занятие канзаши. Вы спросите, что такое канзаши? Это украшение для волос, используемое в традиционных китайских и японских прическах. В переводе с японского канзаши – шпилька. В настоящее время канзаши – это и заколки, и резинки для волос, и гребни незабываемой красоты, а также различные предметы интерьера, шкатулки, подборы для штор и многое другое. Я хочу представить вам наше объединение, которое называется «Канзаши-клуб Восточный ветер», расположенное в Центре дополнительного образования Заводского района города Саратова. Объединение было образовано 5 лет назад. Занятия посещают девочки и мальчики в возрасте от 8 до 14 лет, и каждый из них особенный. Я стараюсь, чтобы они всегда были рады нашей встрече. Души их чисты и податливы. В моих силах помочь им развиваться, расти и приумножать свои таланты. В нашем объединении дети не только учатся мастерству по изготовлению красивых вещей, но и знакомятся с истоками возникновения и развития разных видов народного художественного искусства. Учатся замечать тесную связь народного творчества с природой, традициями и жизнью народа. Приступая к изучению конкретных видов народного искусства, учащиеся узнают, что каждый из них имеет свой образный строй, свои технические, стилистические приемы. Сравнивая культуры России и Японии, дети учатся лучше познавать традиции родной страны. На занятиях я всегда учитываю психологические особенности своих учащихся и индивидуальность каждого ребенка. Здоровье-сберегающие технологии позволяют укреплять иммунную систему детей, что важно для их дальнейшего полноценного психического и физического развития. В работе я использую пальчиковую гимнастику, упражнения для развития координации, подвижные игры, оздоровительную гимнастику. Я убедилась, что все это дает положительный долговременный результат, улучшает настроение и повышает работоспособность. Особое значение отводится соблюдению техники безопасности. С нее начинается каждое занятие, так как на занятиях мы используем термопистолеты и свечи для соединения деталей и оплавления среза ленты. В современном мире образование наших детей становится невозможным без использования информационно-компьютерных технологий. Учащиеся самостоятельно подготавливают видеоролики с мастер-классами и ведут странички в социальных сетях. Для лучшего общения с родителями я тоже веду странички в сетях в Одноклассники, ВКонтакте, Вайбер. Там мы с родителями обсуждаем текущие вопросы, делимся информацией. Родители узнают об успехах своего ребенка. Там же я размещаю мастер-классы и фото с нашими работами. У нас сложилась прекрасная традиция. Вместе с детьми мы проводим открытые занятия, где в роли педагогов выступают мои учащиеся. Это в значительной мере повышает их самооценку, придает им уверенности в себе. Они открывают в себе все новые таланты. Быть может, кто-нибудь из них станет в дальнейшем педагогом или откроет собственную мастерскую. Еще одной хорошей традицией становится конкурс «Канзаши. Волшебная сказка», который зародился в стенах нашего учреждения. Здесь в полной мере дети могут проявить свою фантазию и талант. Ведь по итогам конкурса дети получают призы и подарки. Это мероприятие направлено в первую очередь на укрепление мотивации и поддержание малоимущих детей и детей-сирот. Нас всегда рады видеть в японском центре Ямато. Всегда интересно посмотреть, что происходит за пределами объединения. Мы общаемся с единомышленниками, поддерживаем отношения, бываем на концертах. Это помогает раскрывать все новые и новые грани детской личности, наполнить детские сердца теплом и светом. Ирина Николаевна, наш преподаватель, самый добрый учитель, который у меня есть. Я всегда с удовольствием хожу на канзаши. Ирина Николаевна очень хороший преподаватель, может объяснить и показать, как делается та или иная поделка. За 5 лет работы учащиеся объединения приняли участие в конкурсах различных уровней и заняли первые места 54 раза,
вторые места 37 раз и третьи места 17 раз. Обучая детей, я обучаюсь и сама. Нахожу все новые пути к совершенствованию своих педагогических навыков. Центр дополнительного образования вдохновляет меня, поддерживает, стимулирует мой профессиональный рост и раскрывает мой собственный творческий потенциал. Просто я хочу сделать этот мир чуточку красивее и добрее.